Не упустите свой шанс. Основатель компании Chrysler, Уолтер Крайслер, однажды сказал, что главная причина, по которой многие люди так ничего в жизни и не добиваются, заключается в том, что когда возможность стучится в дверь, они не слышат стука, так как заняты поиском четырехлистного клевера на заднем дворе. Хотите качественно изменить свою жизнь? Переходите в наш телеграм-канал, лучшая и эксклюзивная информация только для вас. Ссылка в описании канала.